Привет, друзья! Продолжаем готовиться к отопительному сезону. И сегодня у нас речь пойдет о печи-камине. Печь на твердом топливе, на дровах. Ну, не простой печи, это будет, как говорят многие, высокотехнологичная печь. Там очень много инженерных решений, которые на самом деле, я не знаю, нужны ли они, или это просто какой-то маркетинговый ход. Но так как горит эта печь, мне очень понравилось, я не знаю, действительно эффект камина такой очень хороший. И не знаю, вот мне в принципе для гаража тут красота не нужна, но я хочу просто попробовать, чтобы в дальнейшем знать, так это или нет. Ну и показать, естественно, вам, как это можно сделать, стоит ли это делать, работает ли это вообще. В прошлом видео я показывал, какая у меня печь в гараже стоит, это печь на отработке. В принципе, она меня всем устраивает, очень сильно хорошо греет. Расход у нее, ну, средний, скажем. Вот у меня помещение 37 квадратов, она отапливает без проблем, и в мороз даже я не чувствую здесь никакой прохлады, и работается, в принципе, комфортно мне. До 15 градусов смело она топит, если постараться, можно и 20, и 25, но сами знаете, что работать при такой температуре очень трудно. Так, значит, в чем вообще смысл этого всего, если у меня есть печь, зачем делать еще одну? Эту печь очень страшно оставлять без присмотра, то есть нельзя ее оставить и уйти, например, домой, чтобы она здесь грела. Например, если вы покрасили здесь какую-то там деталь в гараже, или что, вам надо, чтобы она просохла, и оставить печь так, чтобы она поработала еще какое-то время. Эту печь оставлять страшно, потому что я один раз уже оставил, и в прошлом видео, если кто смотрел, можете вспомнить, что у меня там получилось, какой конфуз. В принципе, пожара не было, но закоптилось все так, что я тут выгребал 3 дня. Я такого повторения не хочу больше, поэтому будем делать печь-камин. Я думаю, видео будет интересным. В принципе, там сложного ничего нету. Единственное, что надо немножко будет посидеть, подумать, как это все лучше сделать. Значит, смотрите, кроме стекла вот этого специального закаленного стекла и идеи, которая у нас не оставляет, у нас пока нет ничего. Сейчас мы поедем, значит, закупим материал, металл, из которого будем делать, кое-что у нас есть, и прикинем размеры, которые будут нашей печи. Размеры все будут у нас исходить от этого стеклышка, потому что стекло это я достал из старой советской двухкомфорочной плиты. Оно, это стекло, не режется, вот какие размеры на нем есть, в принципе, нам от них и плясать. Если у кого-то есть возможность где-то заказать закаленное стекло на заказ, можете это сделать. Любые размеры, какие вам вообще там вздумаются. Но у меня такой возможности нет, в нашем городе никто этими стеклами не занимается. Это ехать куда-то в областной центр, я не хочу этим заморачиваться. Вот я нашел на Чермете отличный вариант. В принципе, он подходит, размер здесь 24 на 36 сантиметров. В принципе, для каминного стекла это самый оптимальный вариант. Ну, в общем, сейчас закупаем, меряем и делаем дальше. Так, вышла печь на режим, начала гудеть. Так, ну, я думаю, вам слышно такой легкий гул. Так, ну а мы прикинули наш эскизик. Вот так вот будет выглядеть печь. Вот она будет стоять вот из вот этого куска, который лежит 120 на 120. Мы сделаем вот тут вставочку. В этой вставочке будут шибера, которые будут отсекать печь на отработке и будет отсекать наш камин. Для того, чтобы можно было, ну, короче, будем делать все, чтобы было не в ущерб нашей сейчас ситуации. Масла у нас запасено на ползимы хватит, поэтому смысла сейчас убирать эту печь совсем никакого нету. Мы ей будем пользоваться, когда будем, например, заниматься какими-то делами здесь в гараже, чтобы в присутствии нашем она работала, нас грела, и в принципе мы не чувствовали там никакой потребности в дровах, и там, я не знаю, надо допалить это масло, потому что его до хрена. Да, я думаю, буду пользоваться ей все равно.
Итак, друзья, печь наша вышла на режим. Вы можете слышать, как она гудит. Такой, видите, гул присутствует. Вот это один из косяков этих печей, что вот от них звук такой, прям гул стоит, вы слышите, да? Вот. Печь камин же, я думаю, сами знаете, она кроме того, что дает какую-то красоту, можно ей любоваться. Ну, как вы знаете, человек может смотреть на три вещи бесконечно: на огонь, на воду и как работают другие люди. Вот одна из стихий, как бы, это огонь, и поэтому, ну, это, как бы, я не знаю, своего рода такой релакс, как бы, такой небольшой отдых будет здесь в гараже присутствовать, как бы, между делом можно будет посидеть, посмотреть на огонь, как бы успокоиться, если что-то не получается. Ну, в общем, вы меня поняли. Так, значит, прикинули мы тут небольшой эскизик, сделали. Вот так вот она будет у нас выглядеть, печь-камин. Сейчас я вам вкратце расскажу, что это вообще, что это такое и как это работает. Смотрите, на передней стенке что мы можем видеть? Значит, дверца со стеклом, через которую мы будем наблюдать ее работу, как горят наши угли. Также через эту дверь будет производиться закладка дров. Там будет чиститься она. Ну, назначение дверцы, я думаю, не стоит там рассказывать. Дальше, смотрите, внизу будет у нас два шибера. Один шибер будет отвечать за подачу вторичного воздуха, один шибер будет у нас за подачу первичного воздуха. И вот здесь вот сбоку еще один шибер будет отвечать за подачу воздуха на шторку стекла, так называемую. Это будет предотвращать собирание пепла, нагара там. Ну, короче, не будет стекло закапчиваться. Итак, друзья, в чем же заключается эта высокотехнологичность этой печи? Значит, смотрите, после загрузки дров в топочную камеру дверца плотно закрывается. Необходимо выполнить ее так, чтобы вообще никаких сквозняков не было. Чтобы можно было, например, с помощью этих заслонок, которые будут у нас 3 штуки, 3 шибера, регулировать подачу воздуха в печь, в ту или иную ее часть. Значит, смотрите, первичный воздух. Первичный воздух подается у нас сзади, внизу, именно под наше топливо, чтобы оно разгоралось у нас. Именно на сжигание дров будет подаваться этот воздух. Но подается он таким образом, что он проходит через всю эту нашу топочную камеру, нагревается здесь и входит в нее уже через специальные отверстия, уже подогретый. Он не влияет на температуру горения. Если вы делаете, например, шибер здесь спереди сразу непосредственно, вот вы открыли поддувало, у вас холодный воздух заходит и он сбивает температуру. Здесь такого не будет, здесь он будет заходить, проходить по трубе. Сзади на стенке труба это будет иметь отверстие, через эти отверстия засасывается уже горячий воздух, и он не, еще раз повторюсь, не сбивает температуру. Так как и все, в принципе, все точки, все точки подачи воздуха, они будут проходить через топочную камеру, но в разном месте будет подавать воздух. Здесь первичный воздух на сжигание дров, здесь вверху вторичный воздух на дожигание газов, которые не сгорели в процессе здесь сгорания дров. При сгорании дров выделяется очень много горючих, в том числе очень много СО выделяется, которое горит. И вот если вы видите, что печь у человека, например, сильно очень дымит через трубу, это означает, что полезные горючие газы просто вылетают в трубу, у него КПД там не достигает и 50%. В этих печах такого быть не должно, потому что здесь будет все дожигаться. И третий контур, он сделан на то, чтобы подавать воздух, тоже горячий подогретый воздух, подает в сторону, где у нас расположено стекло, и получается как бы такая шторка. Вот смотрите, как в принципе должна работать печь. Не знаю, будет ли она у нас работать или нет таким образом, как она должна быть. Потоки воздуха, значит, распределяются так. Вот смотрите, здесь тяга засасывает воздух, и получается, что здесь вот под углом немножко струя будет вот так на стекло, она как бы закручивает вихрь,
Здесь первичный воздух толкает этот весь наш воздух на выход вот сюда вот. Тут перегородка, как вы видите, да? Значит, толкает сюда, и вторичный воздух еще подталкивает. И получается, что у нас вот здесь такое вихревое движение постоянно. Вот за счет вот этой шторки, за счет первичного воздуха, как бы оно все сделано так. Вот эти отверстия надо будет тоже так под углом повернуть, эти трубки, чтобы как бы сдувало в эту сторону. И получится, что постоянно вихревой поток вот здесь вот такой создает очень большую температуру, почти полностью дожигаются. Ну, не без того, что какие-то будут там газы проскакивать. В основном должно сгорать все. По идее, должно там до 90% КПД этой печи. И дальше на выход, вот через перегородку, на выход уходят уже горячие газы отработанные. В принципе, вот такая конструкция. Не знаю, насколько это правда, но посмотрев ролики, можете сами убедиться. Вбить просто, например, в поисковой строке YouTube печь-камин, и там много роликов таких, там люди объясняют, которые занимаются продажей этих печей, они их растапливают, показывают. В принципе, можно там все наблюдать, это видно, как из вот этих трубок выделяется, прям не выделяется, а прям вылетают язычки пламени. То есть горение происходит действительно в двух зонах, и в одной, и во второй, как бы и шторка вот это работает, стекла это остаются чистыми. В принципе, как бы все, о чем я смотрел, в принципе, меня как бы только это подталкивает на то, чтобы поверить этому и попробовать самому. Будет ли это работать? Ну, если не будет, просто мы ничего тут не теряем. У нас будет такая же буржуйка, просто будет немножко красивее, с эффектом камина. В принципе, мы терять ничего не теряем. Ну, может быть, день работы один. Тут слишком замороченного ничего нету. Тут просто сварить несколько труб вместе, просверлить отверстия. Я думаю, это пятиклассник сделает на уроке труда без проблем. В общем, будем приступать. Так, еще что я могу сказать. Значит, вот у меня я нарисовал вид сверху, не знаю, будет видно, не видно здесь. 3 стены, вот эти, которые, вот это, значит, у меня передняя будет из цельного листа железа стройки толщины сделана. А вот эти вот боковые и задняя, вот боковые, видите, у меня такая она толстая нарисована. Я хочу сделать из профильной трубы 40 на 20, напилить кусочки по полметра, сварить их вместе, как бы это будет стенка. Я хочу попробовать, будет ли она работать как конвекционная печь. В принципе, мне кажется, что это неправильно изначально, потому что я много печей таких видел, и они внутри, у них есть футировка из несгораемого там какого-то материала, там из кирпичей каких-то там, я не знаю, прям складывается, есть панели какие-то специальные. Я думаю, это неспроста сделано, как бы говорится, чтобы поддерживать температуру там больше и чтобы не сгорала стенка. Ну, мы попробуем сделать так, мы ничего не теряем, если будет у нас стенка это гореть, мы просто потом чем-то придется нам утеплить и все. А так, я думаю, менять здесь ничего не будем. Ну, приступаем. Сегодня мы хотим все напилить, подготовить, чтобы уже завтра прийти и начать это дело сваривать, уже собирать в единое целое. Итак, друзья, съездили мы на базу, значит, купили 18 метров профиля 40 на 20, толщина двойка. Уголок на дверь у нас какая-то непонятная конструкция вот такая валялась, там еще немножко есть, в общем, хватит, не надо было покупать. И, значит, нам необходимо сегодня напилить и подготовить все это для того, чтобы мы уже завтра делали нашу печь. А поможет нам в этом станина для болгарки, которую мы с вами раньше делали. Значит, кто видео это не видел, можно найти на канале, посмотреть. Кто видел, можете вспомнить. В принципе, судя по комментариям, люди разделились на два лагеря. Одни пишут, что эта вещь очень полезная, вторые пишут, что это очень никчемная. В принципе, я покажу сегодня, как она очень хорошо выручает и помогает нам немножко сэкономить времени, потому что на распил, например, 20 кусков по полметра уйдет, если каждый кусочек отмерять, потом, вот представьте, берете вы рулетку,
отмеряете, отмечаете. Там, ну, короче, если сразу разметить все это, то будет, ну, я не знаю, плюс-минус там 2-3 миллиметра на каждом куске там погрешность. Нам этого допустить нельзя, потому что у нас стеночки будут идеально ровные должны быть. Все-таки надо делать это все красиво и эстетично, если мы уже собрались красивый камин делать. Поэтому здесь просто так топорная работа не подойдет. Здесь надо делать все четко. А для того, чтобы было все четко, надо каждый кусочек отмерять, отпиливать. Все это вы вручную не отпилите под прямым углом. Это я вам 100% говорю, что на 20 кусках там 5 штук это вы накосячите 100 пудов. Поэтому вот эта штука, мало того, что она нам поможет отпилить 20 кусков 50 одинаковых и 13 кусков на заднюю стенку по 55. У нас верхушка будет немножко сферическая, мы отпилим с запасом, а потом подровняем болгаркой по месту уже стенку, когда будем сваривать печь эту уже до кучи. И также она нам, эта станина, поможет на двери напилить уголка. Весь уголок там пилится под углом 45 градусов. Вот мы сейчас напилим профиля сначала, затем перенастроим под 45 градусов и напилим уже уголка. В общем, приступаем к такому интересному занятию. Итак, друзья, время у нас 13:07. Посмотрим, сколько времени понадобится, чтобы напилить эти все ровные куски. Итак, друзья, 13 минут нам потребовалось, чтобы распилить, значит, 20 штук по 50, потом перенастроили и 12 штук еще по 55. Это вот 13 минут со всеми хождениями, исканиями рулетки и тому подобное. Вот представьте, есть ли смысл от станины или нету. Причем, вот смотрите, 13 минут мы затратили на эту работу. И все у нас ровненько, четенько. Остается лишь почистить торцы. Но еще мы будем использовать, также сейчас перенастроим под угол 45 градусов и будем напиливать уголок. Это тоже не займет много времени, поэтому я всем рекомендую задуматься. День вы потратите на то, чтобы сделать такой станок, но он в результате вам за все время вашей работы не один раз пригодится и сэкономит уйму времени. К сожалению, наша станина несовершенна и она не имеет возможности поворота самого пилящего механизма под углом, что исключает возможность пользования вот этой выдвижной полки как регулятора длины нашей заготовки. Ну, ничего не поделаешь, лучше так, чем никак. 45 градусов у нас угол все равно получится. Единственное, что нам надо, каждую заготовку отпилить по размеру, а затем уже нарезать углы. Ничего не поделаешь, будем заниматься этим. Итак, значит, сейчас мы напилим все заготовки под таким углом и затем перенастроим нашу станину наоборот и отпилим вот этот уголок. Значит, друзья, напилили мы на внутреннюю рамку, которая будет крепиться стекло закаленное. Теперь необходимо нам напилить на внешнюю рамку. Между внешней и внутренней будет вставляться у нас огнеупорный вот такой прографиченный асбестовый шнурок для уплотнения самой дверцы нашей. Это очень важный момент. Выполнить это необходимо все ровненько, все четко, чтобы нигде ничего не пропускало у нас. От этого будет в дальнейшем зависеть вся суть нашей работы, нашей печи. Так, значит, что мы делаем сейчас? Берем к тем размерам, по которым мы напилили, добавляем еще по 3 сантиметра на
внешнюю вот эту рамку. Она должна у нас увеличиться ровно на 15 мм с каждой стороны. Вот 10 мм сам шнурок, плюс 5 мм стенка уголка. В общем, напиливаем, и потом идут у нас уже сварочные работы. Что еще можно добавить по работе со станиной? Я забыл, друзья, сделать такой упор, чтобы позволял в другую сторону заготовку поворачивать вот так вот, чтобы угол 45 градусов не только так делал, но еще вот так вот. И поэтому приходится нам вот так вот выкручиваться из сложившейся ситуации. Видите, тупо к этой нашей полочке мы присоединили уголок 90 градусов. И теперь придется вот так вот нам держать и делать пропил. Я уже попробовал один сделать, он не до конца. Мы сейчас его большой болгарочкой будем доделывать. Там немножко круг у нас точился, не достает до конца. А так, в принципе, померил, угол получается хороший. Ну, вот сейчас все заготовки, которые мы напилили на обе рамки, надо вот эти вторые углы вот таким образом срезать. Ну вот и позади наши подготовительные работы. Значит, есть у нас рамка под стекло. Вот видите, стеклышко я туда положил. Ничего не сварено, просто сложено так аккуратненько. Значит, эта рамка сварится и вставится в эту рамку. Эта рамка ответная, она будет привариваться на саму печь и заходить вот этим выступом в зазор на дверце. В дверце будет шнур, и все это будет плотненько у нас стоять, и я думаю, ничего не подведет нас. Шнур есть, значит, напилено на боковые и на заднюю стенку профиль. Металл у нас на переднюю стенку есть, на перегородке есть. В общем, подготовительная работа подходит к концу. Все у нас для сварочных работ готово. Значит, подразделю я эти видео, чтобы они не были слишком, чтобы не было одного длинного. Будет несколько таких, ну, минут по 20 роликов. Постараюсь ничего не упустить. Поменьше, конечно, пустых разговоров. Ну, в принципе, я думаю, все, что я буду показывать, все вам пригодится в изготовлении данной печи. Значит, на сегодня будем заканчивать. Все, кому понравилось, знаем, что делать уже традиционно. Всем удачи!